Кришна Чайтанья Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Шри Васади Гора Бхактавринда. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Шри Васади Гора Бхактавринда. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Guru Bhaktavrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Ram Ram Hare Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Itai Gaur Hari Bol, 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 Itai Gaur Hari Bol, Itai Gaur Brahmanande Hari Bol, Om Agyanitimiram Dasya Gyananjana Salakaya Чакшурунмилитам Джена Тасмай Шри Гурве Намах Прачандрая Радхикая Вишнабхактая Тадбхактая Наму Намах Шри Кришна Чайтанна Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Шри Васади Гаура Бхакта Вринда Бала Хари Кришна Хари Кришна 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 Хари Хари Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, first I am offering my unlimited obeisance to my spiritual master, Nityalila Prabhishtam Vishnu Pada, Stotra Sri. Sri Sri Madhu Bhakti Sri Rupa Siddhanti Goswami Maharaj
after the same Avanishat time, appearing my Sikha Gurudev, Nitilila, Brahmishatla Vidhanthula, Narayana Goswami Maharaj, Al Vaishnava and Al Vaishnavis. You know, last time you heard how Supreme Personality of Godhead, how he eat the remnant of this Savani, this obergenic lady. And last time you are heard, yes, this past time, and how when this obergenic lady entered this ashram, when his Gurudev gave order, and this all Brahmanas, they are become very upset. They are telling, she is the such a lower caste lady. If she entered this ashram, then you are not sharing this ashram. Then Matangrishi told, if you are everybody go, you can go, no problem. But I am telling Harikatha only for her. Eh? Then there everybody left, and Lord Ram, he gave mercy to this obergenic lady, and he gave so much nice instruction. And after he gave bhakti to this Savari, he gave bhakti. No? When Lord asking, what you want? Well, oh, only I want bhakti, Prabhu. I don't want anything. I want your lotus feet bhakti. Why? When some Gurudev gave mercy to somebody, then this heart became okay. You know, this heart easily coming this bhakti. If Gurudev, they are unhappy, you know, then what happening? This heart never coming any bhakti. Yeah. Guru jasya bhavet tushta, hari tushta. When Gurudev become happy, then Hari easily happy to him. So they, what happening? Now he gave mercy to him. Then he went to this Brahman, where states there Brahman. And he went there, Brahman, then Bhagavan asked him, what do you want? What do you want? Then they are telling, oh Prabhu, there one pan, this pani, this water always stinks very impure, you know. Very impure. There is so much insect to this water. You cannot use this water. But I want to, you know, how to clean this water, then you can do. But they did not ask to learn, oh, you want bhakti, your service. Why Gurudev is the not happy to him? His mind came disturbed. Well, okay, you can do one thing, you go to this aboriginal lady and wash this lotus feet. And bring this Charanamrita, and when put this water, then this water becomes clean. Then you can every day can use this water. Yes. Then this Brahman said, they are become so surprised. You are left this ashram. So you are left this ashram. She's come this ashram. But you know, you are thinking she's a very loyal person. But Lord himself is telling you bring her Charanamrita and put this water. That meaning every day you take shower, this Charanamrita, you know, this is what lotus water, but this is the order of Lord. Then there everybody went to Savari, then Savari telling, no need to wash my, I himself, I can go there and I can wash my lotus. Then this Savari coming, and when it touch this water, easily what happening, this water become very clean, you know, very clean. Well, why? They are telling, so Narottam Das Thakur telling, Vaishnava Charana Jala Prema Bhakti Dite Pala Arkeha Nahe Pala Bhanta. They are telling, Vaishnava Charana Jala, water of Vaishnava's Prema Bhakti Dite Pala. He can stop them. Prema Bhakti Dite Pala. He can give you. Пожалуйста, отключайся, у меня Zoom-конференция идет. Water, you know, he's very, very strong, very powerful. Who is the, you know, who is the gift of Krishna Bhakti? Tirtha Jala Pavitra Nitya Chakurat. Or somebody telling you, oh, when you got some Tirtha, Ganga, Jamuna, Saraswati, maybe he got there, gave bhakti, will it never. Bhakti only gave to Charanamrita of devotee. Yeah? And there himself, Lord himself tells Uddhava,
Always I have one food dust of my devotee. Why? And when I taking this food dust of devotee, then it may are purified. Then somebody asking, are you pure? Yes, but how? You are in. You know, devotee always they are doing my service. And when I asking something, you can ask something from who? Only I want na dhanam, na janam, na sundari, kavita, abha, jagati, saptam. I don't want this material, anything. Yeah, nothing. Only I want life and life. No, I want your service. You are telling always devotee give my service. If I want to give something again, what they're asking? They're asking, oh, asking to your seva. Then what happening? Then I am in debt to my devotee. So now I think, how can I free up this, in depth of this devotee, how can I free? Then telling, if I get a charanamrita and the food dust of devotee, then I become pure. But any devotee they cannot give to me his own food dust. Then what happening? By hidden way, you know, I am following the devotees behind. Why, when they are going, you know, this food dust is the come, then touch my head, then I become devour. Yeah. So powerful, even the Lord himself, he wants to put dust of devotee. Yeah. So here the Seva Kunja, you know, whole world they are doing service to Krishna, but Krishna does service to Srimati Radharani. This Seva Kunja, Krishna doing service to Srimati Radharani. So very powerful of these devotees. So this way, you know, the Lord, he's the saying, and Matangrisi is saying, if somebody heart is the bhakti, how Lord completely control this bhakti? Bhakti is the how power. So Bhagavan Ram telling chati pati kula dharma padai dhanavala parijana guna chaturai. That meaning is the if somebody took birth very high class to family, and if somebody good family and so much following this material dharma religion, if somebody so much wealth, if somebody so much strength, if somebody have a big family, you know, big family, and if somebody so clever, yeah, if he have not a bhakti, you know, if he have not a bhakti, have example like this without, you know, without water, this water is the cloud, you know, this cloud, if some cloud they are not in water, then what happening? Without water, cloud is the empty, nothing. Like this, you have no bhakti. You have so many this material qualification. Lord himself, Ram telling, I cannot accept this. If somebody nothing, but this heart is the love and affection. Only I am accept Lord, devotee love and affection. Харе Кришна. Прежде всего я предлагаю поклоны моему духовному учителю Нитилила Паришна Омишнапад Аштадрашата Шри Шримад Бхакти Бхакти Шри Рупи Сиданти Госвами Махараджа. Затем такие же поклоны я предлагаю моему Шикше духовному учителю Нитилила Паришна Нитилила Правишна Омишнупад Аштадрашата Шри Шримад Бхактивиданти Шрили Нараяни Госвами Махараджи. Всем вайшнавам и вайшнаве. В прошлый раз мы с вами слушали историю о Шабаре, о том, как сам Рамачандра, верховная личность Господа, вкушал остатки пищи Шабаре. То есть Рамачандра, верховный Господь, у него очень возвышенное положение, но он сам вкушает остатки пищи другой личности. И какой? Шабари — это лесная девушка. У нее очень низкое происхождение, но он, покоряясь ее любви, кушает те ягоды, которые она надкусила, а затем предложили ему. Мы с вами слушали в прошлый раз, что когда Шабари с разрешения, с дозволения своего гуру Матангиришу вошла в ашрам,
Все брахманы были поражены. Как так эта низкорожденная девушка осмеливалась прийти в ашрам? Она просто своим присутствием, как думали брахманы, оскверняла это место. И они очень разгневанно спросили, на каком основании ты дерзнула войти сюда? И она, и Матан Гариша сказал, что это я позволил ей прийти сюда. И тогда брахманы в сердцах сказали, либо эта девушка пусть уходит, либо мы уйдем. Матан Гариша ответил, если вы хотите уйти, пожалуйста, вы можете это сделать. Тогда я буду давать харикатху, рассказывать о Господе только этой девушке. И брахманы ушли, поселились подаль от того места, где остались Матан Гариши и Шабари. И Матан Гариши давал наставление Шабари и затем в конце благословил ее тем, что однажды сам Господь Рамачандра подарит ей свой даршин. Так и произошло. Через долгий период времени сам Господь Рамачандра пришел к Шабари, и он пролил на нее свою милость, он подарил ей бхакти. Довольный ее сердечным, искренним служением ему, Господь спросил Шабари, «Шабари, чего ты хочешь? Какого благословения?» Шабари очень смиренно отвечала, «Господь, мне ничего от тебя не нужно. Я только хочу бхакти, я только хочу преданность, я только хочу обрести служение твоим лотосным стопам». И по милости Рамачандры, по милости Господа Рамачандры, она обрела бхакти. После этого Рамачандра отправился в то место, где были брахманы, которые раньше возмутились тем, что Шабари пришла и поселились неподалеку. Когда он их спросил, чего вы хотите, сравните их просьбу. Шабари попросила бхакти, она попросила служение Господу. Что попросили брахманы? Они сказали, «Господь, неподалеку есть пруд, там грязная вода, там живут насекомые. Пожалуйста, очисти пруд. Мы не можем принимать омовение». То есть сравните уровень просьб. Шабари попросила бхакти и служение стопам Господа, а брахманы попросили, чтобы Господь им пруд очистил, потому что вода там грязная, они не могут омываться. И Гурудев объяснил, насколько же влияет на наши просьбы, на состояние нашего ума, то удовлетворен нами гуру или нет. Поскольку Шабари служила искренне своему Гурудеве Матан Гориша, он был доволен ею, соответственно, у нее и просьбы были очень возвышенные, она просила бхакти. Но поскольку брахманы разгневали своего Гурудева таким поведением, когда они пренебрегли Шабари и решили, что они выше, просто потому что они из брахманической семьи. Гуру не был доволен таким поведением, и поэтому их ум помутился. И из-за этого, поскольку ум не был в порядке, они и просили Господа, Верховного Господа, просто о том, чтобы он им пруд очистил. И какой же ответ дал Господь Рамачандра? Он сказал, «Идите и омойте стопы Шабари, ее лотосные стопы. Этой водой, чаринамритой, то есть водой, которая мыли стопы Шабари, смешайте эту воду с водой пруда, и тогда пруд очистится». Брахманы очень удивились. Как так? Они считают, что Шабари — низкорожденная девушка. То есть лесные жители, они состоят внизу социальной лестницы. Она низкорожденная девушка. А мы брахманы, мы гораздо выше. Как это так? Из-за нее мы оставили ашрам. И теперь Господь говорит, идти и стопы ей омывать? Мы же брахманы. А она кто? Просто простолюдинка, по сути. Но раз сам Верховный Господь сказал, им некуда было деваться, они пошли к Шабари и рассказали об этой просьбе. Шабари, естественное смирение, сказала, что не нужно ее стопы омывать. Она сама пошла к тому пруду, коснулась своими стопами его воды, вот этого пруда, и пруд стал чистым. То есть Господь, по сути, дал им такое наставление, чтобы они каждый день омывались в чаринамрите Шабари. То есть Шабари коснулась своей стопой этого пруда, то есть вода омыла ее стопы, и, по сути, весь пруд стал чаринамритой, стал представлять собой воду, которой омыли стопы Шабари. И в этой истории, в этой лиле есть несколько учений. Первое учение – если гуру доволен, тогда и хари доволен, тогда и Господь доволен. Гуру тушта, хари тушта. То есть поскольку гуру был доволен служением Шабари, она обрела бхакти. Поскольку гуру не был доволен поведением брахманам, их высокомерным таким отношением, соответственно, они бхакти не обрели. Они не просили Господа о бхакти. Они просили очистить пруд. Пруд им очистили. И каким способом очищен был пруд? Господь показал славу преданных, насколько прославлена вода, которой омывали стопы вайшнавов. Есть баджан, в котором поется «Вайшнава чарана джал према бхакти дита пар». «Вайшнава чарана джал», то есть джал – вода, которой омывали чаран стопы вайшнавов, «према бхакти дита пар» – может даровать бхакти.
Тирха Геханахи Балаван, и обладает огромным могуществом эта вода, вода, которая омывает стопы святых. Тиртха Джала Павитра. Кто-то считает, что когда мы посещаем тиртхи, святые места, мы становимся павитры, чистыми. Но на самом деле это не так. Святые места не очищают нас в должной мере. Подлинное очищение может даровать нам пыль со стоп преданных и вода, которая омывали их стопы. И уж тем более подарить бхакти. Может только вода со стоп преданных и пыль со лотосных стоп. То есть только по милости преданных мы можем обрести бхакти, любовь к Господу, преданное служение Ему. И преданные занимают настолько возвышенное положение, пыль с их лотосных стоп настолько прославлена, что даже сам Господь мечтает ее обрести. Кришна сам признается Удаве, что он хочет получить пыль со стоп преданных, чтобы очиститься. И возникает вопрос, логичный вопрос, как это Верховный Господь хочет очиститься, получив пыль со стоп преданных? Он что, разве не чист? Гурудев в другой катхе, когда это рассказывает, он добавляет, мы когда совершаем ачиман, мы же повторяем имена Господа и говорим, что тот, кто памятует Господа, он чист как снаружи, так и внутри. А здесь Господь говорит очень удивительные речи. Он говорит, я не чист, я хочу очиститься с помощью пыли со стоп вайшнавов. Почему же Господь считает себя нечистым? Разве он не чист? И Господь объясняет, да, я считаю себя нечистым, потому что я в долгу. Я в долгу перед своими преданными. Ведь они бескорыстно служат мне, не ожидая ничего взамен. И когда я хочу им даровать что-то, когда я хочу вознаградить их за их бескорыстное служение, что они говорят? Надханам, наджанам, насундарим, кавитам, ваджагадиша камая. Они говорят, Господь, я ничего не хочу. Я не хочу богатства в этом мире. Я не хочу семейного счастья. Я не хочу последователей. Мне не нужно ничего материального. Я служу тебе просто ради служения тебе. То есть моя цель просто порадовать тебя. И Господь, если ты хочешь дать мне что-то, дай мне возможность еще больше служить тебе. То есть Кришна получается и так в долгу, потому что ему служит. Он хочет дать что-то в ответ. А ему говорят, нет, мы ничего не хотим. Дай нам возможность еще больше служить тебе. И получается, преданный еще больше служит Господу, и он в еще большем долгу перед ними. И поэтому его долг растет, он все больше и больше в долгу у своих преданных. И поэтому он считает себя нечистым, он хочет очиститься. И Господь думает, как же мне очиститься, освободиться от этого долга с помощью пыли со стоп преданных? А как ее раздобыть? Преданные сами ведь не дадут Господу пыль со своих стоп. И что делает тогда Кришна? Он скрыто, потихонечку идет по стопам за преданными, потому что когда преданные идут, пыль от того, что они идут, вздымается вверх и потом оседает. И Господь скрыто идет за преданными в надежде, что пыль с их лотосных стоп вздымет в воздух, а потом осядет на его голову. Так он хочет очиститься, настолько удивительно пыль со стоп преданных. А посмотрите, какова слава пыли со стоп Шримати Радарани. Мы знаем, что Севакунджа — это удивительное место. Ведь кто такой Кришна? Верховная личность Господа, которому служат все, абсолютно все, и люди, и полубоги. А что делает сам Кришна? Кому служит он? В Севакунджа он служит Шримати Радарани, показывая, каково величие служения стопам преданных, потому что Шримати Радарани — она высшая преданная. Каково величие чаринамриты, воды, которые омывали стопы преданных, и пыли со стоп преданных. И вот в этой истории, которую Гурудев рассказывал в прошлый раз, и к которой он вернулся сейчас, и Господь Рамачандра, и Матан Гариш, Гуру Шабари, они показывают, что если Гуру доволен, то в сердце проявится бхакти. Если Гуру недоволен, бхакти не проявится. А если есть бхакти, Господь покоряется. Потому что у Шабари было бхакти, и поэтому Господь кушал остатки ее пищи, то есть ягоды, которые она надкусила. Хотя Господь после кого-то обычно не доедает. Наоборот, он кушает и свой просад раздает. Но здесь наоборот. Шабари так, с такой любовью отдавала Рамачандре эти ягоды. Она же кушала, чтобы попробовать, какие вкуснее. Она не хотела давать ему кислые. То есть она кушала, чтобы сделать служение ему лучше, чтобы дать ему самые сладкие, самые сочные ягоды. И Рамачандра был так пленен этим любовным служением Шабари, что он полностью покорился этому. И Рамачандра также говорит, абсолютно неважно, в какой семье родился человек. Кто-то думает, например, у меня такое хорошее рождение.
аристократическое происхождение, я возвышенный. Или кто-то очень следует хорошо дхарме, в мирском понимании исполняет свои обязанности. Кто-то богат, кто-то силен, кто-то умен, у кого-то большая крепкая семья. И люди гордятся этим разными аспектами своих материальных достояний. Но Рамачандра говорит, что если, даже если есть все эти материальные достояния, но нет бхакти, по сути, все бессмысленно. Так же, как облако и грозовая туча без воды. Какой в ней смысл? Никакого. Ведь почему образуются облака? Облака — это конденсат воды, которая испарилась и сконцентрировалась в виде облака. Потом воды становится больше и проливаются дожди. То есть облака, они и состоят из воды. И вот если есть только материальные достояния, но нет бхакти, нет любви к Господу, по сути, это туча без воды. Ну, то есть нечто пустое, нечто не имеющее ценности, не имеющее смысла. Но если есть бхакти, Господь примет все. То есть если у нас есть разные материальные достояния, но нет любви, Господа это не привлечет. Но если с материальной точки зрения мы в чем-то уступаем другим, нам чего-то не достает, мы не занимаем самое высшее положение с материальной точки зрения, но у нас есть бхакти, любовь к Господу, Он примет любое наше подношение, потому что Господь, Гурудев ранее говорил, Он не смотрит на то, что мы даем, Он смотрит на то, как мы это даем, с каким чувством. Поэтому самое главное — это бхакти, любовь. И вот такой вывод содержится в истории о Шабаре, который Гурудев рассказывал на прошлой неделе, в воскресенье, и к которой он вернулся сегодня. I finish. Нет, Гурудева не выпали давно, в самом начале. И я звоню, Сундара Гопал звонила, Вринде звонила, они не отвечают. Сейчас я Гурудеву позвоню сама. Харибол, слышно меня? Да, слышно меня. Гурудев сказал, что у Вринды сел телефон, а с другого телефона подключиться нет возможности, поэтому завтра он продолжит, завтра Ишварапури будет переводить, ну, я думаю, в то же время. Окей. Харибол. Хари Кришна, спасибо большое. Всем до завтра, хорошего дня. Спасибо. Всем рады. Хари Кришна.